Наконец-то в Севастополе 25 августа. Весь день пасмурный, и наконец-то закрапал дождик. Вон как красиво солнечные лучи видны над Камышовой бухтой. Правда, жалко, конечно, что дождик еле-еле. Ну, хоть какой-то. Я уже забыла, что такое пасмурная погода, и даже смотреть было на это непривычно сегодня с утра. Может быть, еще будет вон какое небо мрачное.